тренды в интерьере, которые взорвут 2025 год. Первое – это камень, который добавляет вашему дому характер, а также сочетается со всеми стилями дома. Второе – это арки, которые создают очень плавные переходы из одного пространства в другое. Третье – это кастомизированные ручки. Представьте, вы можете просто украсить ваш интерьер, если замените обычные дверные ручки на какой-то инкрустированный камнем элемент голова дракона. Четвертое – это эклектика, когда смешиваются разные стили и эпохи. Но будьте осторожны, важно соблюдать баланс, чтобы ваш интерьер не превратился в склад. Пятое – это плавные стены. Они делают пространство более живым и обтекаемым. И замечу, это часть сюрреализма тоже. А чтобы узнать больше о декорировании интерьера, переходи в мой профиль.